Строчная буква «Щ». Посмотри на экран, прочитай слова. Ель, бор. Ель – это хвойное дерево. Бор – сосновый лес, который растет на сухом возвышенном месте. Из слов «ель», «бор» убежала буква «Щ». Подумай и поставь ее на место. Прочитай слова, которые получились. Щель, борщ. У слов общий звук «щ». Это согласный, непарный, глухой, всегда мягкий звук. На письме он обозначается буквами «щ». Сегодня ты научишься писать строчную букву «щ», соединять ее с другими буквами в слогах и словах. Повтори правила письма. Я тетрадочку открою и с наклоном положу. Я от вас, друзья, не скрою, ручку я вот так держу. Сяду прямо, не согнусь, за работу я возьмусь. Рассмотри печатную и рукописную строчные буквы «Щ». Сравни их. У печатной буквы 5 элементов. Линии прямые, без наклона. У рукописной буквы 4 элемента. Линии плавные, наклонные, с закруглением вправо. Строчная буква «Щ» состоит из трех коротких прямых наклонных линий с закруглением внизу и прямой линии с петлей внизу. Обведи элементы буквы «Щ» на пазлах в прописи. Подумай, как превратить букву «Щ» в букву «Щ». Чтобы получилась буква «Щ», надо к «Щ» дописать маленькую петлю. Посмотри, как правильно писать строчную букву «Щ». Начинаю писать на верхней линейке рабочей строки. Пишу линии с закруглениями внизу. Веду прямую вниз. Не дойдя немного до нижней линейки, делаю закругление вправо, касаюсь нижней линейки. Линию плавно продолжаю до верхней линейки. Вниз опускаю прямую. Не дойдя немного до нижней линейки, делаю закругление вправо, касаюсь нижней линейки. Линию плавно продолжаю до верхней линейки. Вниз опускаю прямую. Не дойдя немного до нижней линейки, делаю закругление вправо, коснувшись нижней линейки, и вниз за нижнюю линейку прописываю маленькую петлю. Посмотри, как писать строчную букву «Щ» еще раз. Обведи букву «Щ» по элементам и целиком в увеличенной строке в прописи. Допиши элементы у буквы по точкам. Самостоятельно пропиши, чередуя буквы «Щ» – «Щ». Сравни написанные буквы с образцом и оцени свою работу на волшебной линеечке. Поставь видео на паузу и выполни задание. Прочитай слоги быстро, так, как летит ракета. Ща, щу, щи, ще, щё. Прочитай слоги парами. Печатный слог, рукописный слог. Ща, ща, щу, щу, щи, щи, ще, ще, щё, щё. В
печатных слогах буквы стоят рядом, но раздельно, а в рукописных буквы взялись за руки, то есть соединены друг с другом. Назови слоги с нижним соединением. Ща. Назови слоги с верхним соединением. Щу. Щи. Назови слоги со средним соединением. Ще. Щё. Поставь видео на паузу. Напиши слоги самостоятельно, проговаривая. Оцени свою работу на волшебной линеечке. Прочитай слова. Чаща, роща, пуща, пища. В словах общий слог «ща». В русском языке буква «ща» дружит с гласной буквой «а». Обведи слова по пунктирным линиям, правильно соединяй буквы. Выполни задание самостоятельно.